Жертв Беслана сегодня вспомнили в Нягане. Митинг без слов состоялся в полдень на мемориальном комплексе. Именно в этот день 15 лет назад начался штурм школы, которую захватили террористы. Тогда более чем из 1100 человек, в основном детей, взятых в заложники, 334 погибли, 800 были ранены. Трагедия послужила поводом для появления в России новой памятной даты – Дня солидарности в борьбе с терроризмом. Очень жалко детей, которые погибли в школе, в той школе. Они хотели учиться, но они не смогли. Мы очень помним и чтим. Этот митинг, он действительно показывает, что они не забыты и что о них помнят. На самом деле это очень ужасная трагедия произошла, и я ежегодно принимаю в этом митинге участие, хоть как-то поддержать. Ежегодно принимаю участие в таких мероприятиях. Считаю, что такого в мире не должно быть. Я против терроризма. Соболезную всем семьям, кто потерял детей, родственников близких. Трагедия Беслана – это просто ужасное событие. 3 сентября 2004 года. Ужасный день. Хочется думать, верить, что такого больше не будет. И приятно, что люди помнят, люди приходят, чтобы почтить память погибших.